Это набор из 3 щеток для шуруповерта. Заказывали, чтобы чистить в ванне плитку, межплиточные швы и унитаз от камня. Обычной тряпкой уже надоело мыть, серьезно. А благодаря использованию шуруповерта выполнение подобной работы становится намного быстрее. Но говорю сразу, очистить до блеска не получится. Это тебе не какая-то супер волшебная насадка, способная любой вещи придать товарный вид. Это все-таки китайская щетка, и это нужно понимать. Но в любом случае чистит лучше, чем руками.